Рахмон снова призвал перенести Рамазан. Имам Али Рахмон цитировал аяты и хадисы. Власти Таджикистана заставляют врачей покупать защитные костюмы. Имам Али Рахмон призвал жителей Таджикистана, работающих на полях, перенести пост в месяц Рамазан на другое время. Пресс-служба президента Рахмона опубликовала его обращение к народу. Сейчас я еще раз напомню своим дорогим соотечественникам, что месяц Рамазан в этом году, помимо опасной пандемии коронавируса, совпал со временем весенне-полевых работ и сбором ранних урожаев, говорит Рахмон. Далее президент Рахмон говорит о неких исламских ученых, которые якобы высказали мнение о дозволенности переноса поста на другое время. При этом имам Али Рахмон не назвал именно тех самых так называемых ученых, на которых он ссылается. Совершенно очевидно, что в соответствии с учением священной религии ислама, здоровье человека и защита жизни людей является выше всех других предписаний. Эта мысль не раз подробно подчеркивается в мусульманских религиозных доктринах. Многие исламские богословы утверждают, что земледельцам, животноводам и лицам, занимающимся тяжелым трудом, здоровью которых голодание и жажда наносят ущерб, дозволено воздержаться от поста, говорит он. Также он назвал соблюдение поста в месяц Рамазан нанесением умышленного ущерба своему здоровью. Если работающий на полях человек постится, то есть мы не должны сознательно наносить ущерб своему здоровью и подвергать себя самоубийству в результате воздержания от питья воды и принятия пищи. Напомним, что имам Али Рахмон в прошлом году также призывал перенести Рамазан работающих на полях и строителей Рагунской ГЭС. Тогда его поддержали в этом обращении проправительственные имам-хатибы. Корреспондент Хабархо обратился за комментариями к Шакирхону Дамолло из Душанбе. تمام مذهب‌های اسلامی از جمله مذهب حنفی یکدلانه اعتراف می‌کنند که Все исламские мазхабы, включая ханафитский, единодушны в том, что пост в месяц Рамадан является обязанностью каждого половозрелого мусульманина. Не поститься могут лишь перечисленные в аяте категории людей. فرماید اعوذ بالله من الشیطان الرجیم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. О те, которые уверовали, вам предписан пост, подобно тому, как он был предписан вашим предшественникам. Быть может, вы устрашитесь. Поститься следует считанное количество дней. А если кто из вас болен или находится в пути, то пусть постится столько же дней в другое время. Таким образом, все люди, кроме больных и путников, обязаны соблюдать в месяц Рамадан пост. Также, согласно другим шариатским текстам, дозволяется откладывание поста беременным и кормящим женщинам. Употребление же пищи в месяц Рамадан без шариатского оправдания является большим грехом. Ибн Хиббан приводит достоверный хадис от Абу Умама аль-Бахили, который сказал, что слышал, как посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Я спал, и тут ко мне пришли двое мужчин. Они взяли меня за руку и привели к горе, а после сказали: поднимись. Я ответил: я не могу этого сделать. Они сказали: мы поможем тебе. Я поднялся на самую вершину горы и вдруг, услышав сильный звук, спросил их: что это за звук? Они сказали: это вой обитателей огня. Потом они пошли со мною, и я увидел людей, подвешенных за их сухожилия, с разорванными ртами, из которых текла кровь. Я спросил: кто они? Мне ответили: это те, которые употребляли пищу, прежде чем закончится их пост». Имам Аз-Захаби говорит в книге Аль-Кабаир: верующие твердо уверены, что человек, оставивший пост в Рамадан, не будучи больным и не имея уважительной причины, из-за которой можно не поститься, хуже прелюбодея и алкоголика. И даже более того, они сомневаются в его приверженности к исламу и подозревают его в неверии. Тот факт, что президент Рахмон уже не первый раз выступает с подобным предложением, означает крайнее пренебрежение к одному из столпов ислама. И это не является удивительным, учитывая, что за более чем 25-летнее правление он уже приложил все возможные усилия для продолжения незаконченного дела русских советских колонизаторов по уничтожению религии в нашей стране. Он
Он сейчас думает только о том, как ему пережить надвигающийся экономический кризис, при котором он останется в стране наедине с миллионами бывших трудовых мигрантов, крайне разочарованных тем, что экономика Таджикистана держится только на денежных переводах из России, в то время как богатства нашей земли распродаются за копейки китайцам, а бюджет разворовывается кланом Рахмона, считает Дамулло. و بودجه کشور از طرف کلن رحمان غصب می شود. قحطی و قیمتی و نقص با وجود میاد. پیامبر اسلام Президент Рахмон во время своего выступления по случаю наступления благословенного месяца Рамазан активно цитировал аяты Корана и хадисы. В частности, он процитировал аяты и хадисы, которые касаются пожертвований и оказания помощи нуждающимся. صدقات در همه گونه شکل مخصوص طبقه های نیازمند می باشد و باید به آنها داده شود. در سوره توبه قرآن مجید نیز آمده است جز این نیست که صدقه ها برای فقیران و بینوایان و آنان که دلهایشان الفت داده می شود و برای وامداران و برای مسافران است و آن حکمی ثابت شده از نزد خدا است و خدا دانای درستکار است. Далее он процитировал слова пророка Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует. رسول خدا در ادامه خطبه می فرماید به نیازمندان صدقه دهید. در جواب بعضی از اصحاب پیامبر پرسیدند همه ما قادر به دادن صدقه نیستیم. پیامبر در پاسخ فرمود بگذار صدقه شما به اندازه نصف دانه خرما و یک جرعه آب باشد. Наблюдатели отмечают, что Рахмон цитировал именно те священные исламские тексты, которые смогут помочь населению пережить предстоящий экономический кризис, а режиму ожидаемый за экономическим кризис политический. В таджикском сегменте социальных сетей разразился скандал по поводу того, что власти заставляют врачей покупать защитные костюмы от коронавируса за собственные средства – 150 самани. Пользователь по имени Лола Якубова опубликовала пост, в котором с возмущением написала: «Врачи заставляют покупать защитные костюмы по 150 самани. Где им достать эту сумму? Где гуманитарная помощь? Гуманитарная помощь продается. Когда закончится беспредел в сфере здравоохранения?» Далее в комментариях под этим постом несколько сотен таджикистанцев оставили комментарии с возмущениями и с подтверждением данной информации. Также другой пользователь под именем Мархабо пишет в комментариях: «Купила все сама. Маски, которые каждые 2 часа меняю, антисептики, перчатки и шапочки. Абсолютно все. Костюм пока не сказали». Напомним, ранее Евросоюз одобрил выделение Таджикистану 48 миллионов евро на борьбу с коронавирусом, а также отдельно 1,3 миллиона евро на защитную одежду для медработников и 780 тысяч евро на санитарные принадлежности для учебных заведений. Кроме того, ежегодно Таджикистан получает от различных стран и международных организаций гуманитарную помощь, размер которой достигает нескольких десятков миллионов долларов. Так, например, только лишь за 7 месяцев 2019 года Таджикистан получил гуманитарную помощь на сумму более чем 35 миллионов долларов. Мука, растительное масло, лекарства, медикаменты и многое другое. Источник Хабархо в одной из инфекционных больниц города Худжанда сообщил на условиях анонимности, что их больница никогда бесплатных, полученных в рамках гуманитарной помощи медикаментов, не раздавала, то есть пациенты всегда платили за каждое лекарство. انتقال و پخش‌شوی بیماری سیرویتی کوروناویروس کووید 2019 و همچنین در سطح آماده باشی قرار دادن محصول تندرستی برای قبول نفرانی که از حدود منطقه‌ای که با این بیماری یعنی که ناگوار است از دیگر دولت‌ها وارد می‌شوند از طرف سایه سنتری تونی ولایت منتظم کاربری شده است.